А, да, что-то будет. Четкая вещь. Сейчас бы еще пивка бы холодного. Шибись, пилишак и мат, текилу. Поздравили ребят, все было охуительно просто. 10 минут 12-го. Мы начинаем пить. Уже выпили по несколько рюмок текилы по шах и мату. Сегодня будет супер. Все только начинается. Все будут говно. Серый нашел себе телку. А дальше разберемся. Выпили полторы бутылки. Сегодня будет супер. Четко настолько, что мы уже все улетели почти. 24 ровно. Мы взорвем этот отель. Меня зовут Сема. Я поздравляю тебя с днем рождения от души, блядь. Москва, бля! Мы еще в Блю-бар идем! Какого как, бля? Опа-опа-опа-па! Опа-опа-опа-па! Хуйня. Все хуйня. Да. Довольны и собираемся в самый крутой клуб здесь, аудиториум. Мы там будем плавать. Музыка херь полная вообще. Настроение на высоте, бля. Привет! Мы тусим, мы только что пили какое-то говно, в котором смешан весь алкоголь из бара. Чё,
зашибись, ребятки. Я даже не знаю, что сказать. Надо меньше пить. Это говорим мы. Меня зовут Тёма Слугин. И я сегодня не пил. Собирался не пить. Я решил, сегодня устроим трезвый день. Я прихожу в лобар, в грин-бар, и Максим мне говорит: ты что, не мужик? И я говорю: да с легкостью, ёпта. Вот мы решаем на трезвую голову поехать в самый клубой крутой. Конечно. Город это, блять, клуб этого города. Три бутылки пива, пять стопок текилы, и нам уже хорошо. И вот мы сидим, наша вожатая не принесла нам еще билеты. Автобус уже давно стоит здесь. Там поздновато сдали деньги. Неожиданное решение для всех, что мы поедем туда. Сначала мы не собирались. Патрон, я вообще не пил. Чего тебе сказать? Не могу. Не могу. Вообще не могу. Что это? Пить могу. Вообще не могу. Не. Скажи, не могу. Не могу. Вообще не могу. Пить я могу. Пить ты можешь, а вообще не можешь. А вообще не могу. Меня зовут Корнил Александр Денисович. Мы опять говно. Но мы не пьем. Капитан. Не поделяй. В вашем сортире, блядь, богатый город. Ебать, не знаю, как до этого докатились, но, блядь, мы это ебашим. Вот он нажарит, жарит. Плющик нету. Толя, ты его обосрал. Ёпты. К нам подселили тёлок, и теперь мы можем смотреть на них, как в зоопарке. Мы им отдали всего... А до этого ты не был, как в зоопарке, да? Gotta go now, but I'll be back for another snack. Next stop, the love can't drop by. And with a chance of you, baby girl, I'll be like, подожди, иди отсюда, все, иди, все.